Степан, и сегодня я вам покажу 3 модных стиля колодца. Ну и один крутой камин. Первый — это адский колодец. Он делается легко. Так, сюда это. Потом, сейчас, извините, материалы нужны. Потом нужно это. И вуаля, вот первая конструкция. Ну и здесь можно ступеньки и все такое. Второе, это, конечно же, джакузи. Да. Кто же не любит джакузи? Все любят джакузи. Джакузи никак. Ну, кстати, еще кого-то нужно вот так вот приделать фонарики и все такое. Ну, чтобы покруче было. Так, начинаем делать джакузи. Ну, я сделаю такое большое. Небольшое. Ну, это нормально, среднее. Так, здесь оставить надо. Скоро увидите почему. Вы знали то, что песок душ может отталкивать воду? Ну, вы сейчас увидите все сами. Берем песок душ, а потом воду. И песок душ не обжигает, как лавовые блоки такие под водой. Так, извините, пожалуйста, это у меня телефон упал. Так. Вот вторая. Ну, такая модель красивенькая. Так, просто легко. А теперь камин. Самое интересное. Мы берем наросты. Потом... Ой, я забыл темные блоки взять. Ну, сейчас возьмем темные блоки. Вот такие вот. И расставляем их вот так. Потом делаем вот так. Здесь ставим камин. А вот здесь вот будет вот так. Ну, дальше можно вверх идти. Вот так. А внизу еще можно плюсом. Ну, наверное, вот это вот подойдет. Вот так вот можно и вот здесь вот так делать. Ну вот, вуаля. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Следующее видео сегодня будет в 2 часа. Ну, еще, может быть, после этого еще одно выйдет. Поэтому всем пока, люблю, целую, ставьте лайки и подписывайтесь на канал.